Сегодняшняя тема. Бромгексин разжижает мокроту и обладает отхаркивающим действием. Он применяется при бронхитах, бронхиальной астме, эмфиземе, травмах грудной клетки и других бронхолегочных заболеваниях. Как нельзя лечить кашель? Читайте здесь. Росздравнадзор предупреждает, что бромгексин 4 Берлин-Хими, раствор для приема внутрь 4 мг, 5 мл, 60 мл, серии 04019 производства, Берлин-Химиак, непригоден к употреблению. Вся серия препарата должна быть изъята из обращения и уничтожена. Всем медицинским организациям и аптекам страны провести проверку, и при выявлении некачественного бромгексина прекратить его реализацию и информировать об этом Росздравнадзор. Сколько некачественных лекарств на прилавках российских аптек, можно узнать здесь. Если вы покупаете лекарства в аптеке, проверьте серию, производителя и срок годности. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.